Ты по своей сути индивидуалист? Да, безусловно. Как в таком случае складываются взаимоотношения в коллективе? А взаимоотношения у нас прекрасные. Мы вообще все друзья, и только на этом наш коллектив и держится. Что можно считать популярностью? То, что ты собираешь такие многотысячные стадионы, это, конечно же, показатель этой популярности. Скажи, для тебя важно, сколько народу в зале? Очень. Очень важно. То есть я ужасно боюсь, вот это у меня просто страх такой, ужасно боюсь какого-то пустых мест в зале, потому что это, ну, это значит, что, вот не знаю, я думаю, я очень расстроился бы, если. Поэтому я всегда стараюсь, когда мне там предлагают какие-то концерты, я стараюсь, чтобы было их меньше, чтобы всегда очень внимательно, много раз расспрашиваю, как там покупают люди билеты, идут на концерты или не идут. Ну, в общем. А бывает так, что зритель, сидящий в зале, тебя раздражает? Бывает, что кто-то из сидящих в зале меня раздражает, например, тем, что он влезает на сцену, начинает меня обнимать там, или ударом кулака там рвет струну мне на гитаре. Конечно, мне это неприятно и мешает. Вот. А тут, ну, я понимаю, что человек от избытка как бы чувства. Я не злюсь, но все равно это мешает, конечно. Вот сейчас ты мог бы сказать, что да, я независим в своем творчестве? Я всегда мог это сказать. И все-таки создан образ очень молчаливого человека, который дает только песню. Опять-таки, это придуманный образ, или ты шел от своей индивидуальности? Нет, я вообще молчаливый. Стараюсь не говорить, когда можно не говорить. То есть предпочитаю. То есть с самого начала просто получился такой, и ты сохранил этот образ уже по сегодняшний день? Да я вообще такой. Просто я никакой образ и не сохранял, и не создавал. Просто вот я такой, и здравствуйте. Трут провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово. Прощай, но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я